Студент. Студент это. Интересно, что это за. Я не знаю, что такое студент. Студент это тот человек, который учится в институте. Студент это тот, который. Э, студент учится на что хочет. Например, э, президентом. На продавца. Ты хотела бы быть студентом? Это моя мама. Они учатся в институте. Они учатся на детективе. Это которые учатся в институте. А в институте это где? Это в такой школе, где можно найти себе работу. Они могут работать, кем они захотят. Студент должен учиться, чтобы потом пойти на работу и, и там что-то делать на работе это то же самое что и очень только учиться в институте ну, институт то же самое что и школа только там о, не так долго учатся и там более серьезный материал а ты хотел бы быть студентом очень очень а на кого ты учился На солдата ты хочешь когда вырастешь стать солдатом? А что солдаты делают? Защищают свою страну. Я хочу пойти на какую-то работу, чтобы стать, например, боксером или военным. Например, я хочу стать боксером, арбалетчиком и водителем. Студент, солдат, как в университете и хочет на кого-то работать. А кем ты хочешь стать, когда вырастешь? Космонавтом. Космонавтом? А где на космонавте учатся? В специальной школе.